Желаю вам море веселья в этот чудный день. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь. Нужен для расшифровки дальнейших жестов. Волосы. Самолюбование. Телевидение заложило основу для цивилизации имиджа, и красота стала обычным товаром массового спроса. Волосы – это королевский венец анонимов. Здоровые и блестящие, как в рекламе шампуня, они уведомляют окружающих о неизменно прекрасном душевном настрое своего обладателя. Усыпанные перхотью, тусклые и ломкие, волосы предательски кричат о стрессе или небрежении, далеко не обязательно связанным только с неправильным питанием. Питательные вещества – любые элементы, которые могут быть усвоены организмом, не проходя через пищеварительный тракт. Модное нынче решение проблемы. Они входят в состав лосьонов для волос, магических мазей или жутко неэффективных шампуней и кондиционеров 3 в одном. Когда волосы не в порядке, это значит, что в глубинах вашего сознания угнездился стресс. Отыщите причины последнего, и ваши волосы вновь обретут утраченное здоровье, при этом не делая обязательной остановки на станции под названием «Питательные вещества». Поставьте лайк, и вместе с нами вы узнаете значение всех частей тела, которые задействованы в различных жестах. Подпишитесь на канал, чтобы получать новые жесты каждое утро и лучше понимать людей. Далее я расскажу про голени и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, обретем суперспособность!